Обана, друг. Подожди. Ты видел знаки? США? Видел знаки, что тут запрещено вставать? Ну да. А что ты поставил автомобиль? А да, ну, через дорогу впереди, через напротив АИ халявные места бесплатно можешь поставить. А я один стал? Не, ну, олени они тоже. Что, что? Ты олень? Я нет. Ну так что ты стала колеть? Они олени. Так все стоять, на месте Ну, послушай, все в жопу ебутся, ты ебаться будешь? Нет. Ты себя уже уважаешь, правильно? А вы что, гаишники или что? Нет, не, я житель, который поставил эти знаки. Я 200 тысяч в сельской ради выпросил, чтобы поставил эти знаки. и В полиции эти знаки затвердили. Они затвердили, они официальные. А если делать я буду на стоянке. Ты не понял. Сзади. Он через дорогу, видишь, гаи. Что? Бесплатных 200 мест. Можешь поставить машину свою. А перейти. А ч... сейчас так дорогу полностью обходят, Да, да, братан, и... да. Твоя твой автомобиль, а теперь представь вот тут у нас не проезжает ДСНС пожарка МЧС ты же знаешь, что тут летает э, над Садовым, как проедет сюда пожарка в случае, если до да, прикладу там перспективно 6 что-то произойдет я, ты просто как пример, я ко всем остальным тоже обращаюсь ты же вроде сообразительный парень, правильно? вот у меня в семье два автомобиля и они все стоят в положенном месте. Почему я твой автомобиль? Стоят, буду я вставать, Ты не понял. Я, я ищу место. И не тебе, я, не мне должны искать место. Так же сам, понял? Ну а вот давай стоит. Вон, смотри, вон. Там и с ночью ночь стоит. А вот там вот... 800 гривень uh, в місяць. Я знаю. Так там мест нема. Вот через дорогу. Зайди он на штрафплощадку. Там можна порішать. Зайди он до Льохи Каноненко на базу. Там теж можна ставити машину. Да, да, дай на базі. Возьми, Полтавський галуш. Ты ж помі, твой автомобіль – це только твої проблеми. Это не должны. А какая суть поменять, если я сейчас возьму, перееду даже вот Пойми, какая суть, что они ничего не хотят менять, и кто должен это поменять? Может, ты начнешь из себя и отвечай просто за себя. Нет, так оно а, ну, что поменять? Если стоить машин, 300 машин. Слушай, они, они долбоебы. Ты же не, не долбоеб, правильно? Ну, вот, а а Слушай, ты же не долбоеб. Отсюда. Ты же правильно сказал, что ты уважаешь себя. Правильно? Что поменяется, если я перееду отсюда туда. Ты шо? не будешь долбоебом ты не будешь долбоебом, ты будешь нормальным, порядочным пацаном. Ну вот что поменять, я сейчас вот, там стану. Я, и ты, слышишь, а сейчас, я тебе отвечаю, ты, вставай, не сейчас, сюда -сюда. ты не будешь долбоёбом. Ты не будешь долбоебом. В общем, забираю забираете мое и свое время. В смысле, я свое... Ты тут живешь? Да. Снимаешь квартиру? Нет. Сколько ты тут живешь? Ну какая разница, сколько я тут живу? Давно ну, тут живу. Давно я тут живу. Тут все знают по поводу этих знаков и все остальное. Я живу тут уже с самого застройки дома. В каком тут? В 12 -м. В 12 доме сам Смотри, Ты ставишь машину возле перспективной э, 2, а живешь в 12 доме. Ну. Что-то нелогичное в этом видишь? Ну, а дай мне достать из одного Я объехал полностью. Все послушай, все послушай, ты когда покупал автомобиль, где ты рассчитывал его ставить? Так раз где и рассчитывал. Ты должен был купить себе или парка места, или гараж себе купить, правильно? То есть ты прежде, чем купить автомобиль, ты должен э, решить так был вопрос... Мест. Так нету Я не против вставать. Купи гараж, братан. Даже. Есть, продаются гаражи. Ты можешь купить себе гараж? Все, в общем, все бесполезный база. Так в чем бесполезный базар? Вот так вот.